Беспокоит сухой кашель? Вот безопасный эффективный рецепт. 10 плодов фиников залейте 500 мл воды и варите 30 минут. Процедите, отожмите. Пейте в горячем виде при сухом кашле. Можно сварить 6-7 сушеных фиников в 200 мл молока. Сохраняйте и делитесь с близкими. Не жертвуйте своим здоровьем. Используйте все доступные методы, чтобы достичь максимального эффекта. Узнайте, какие стратегии и подходы подходят именно вам. Записывайтесь на консультацию по ссылке в шапке профиля.